Всем привет и добро пожаловать на канал Бисероплетение с Римой. Ранее с вами мы плели вот такое вот замечательное колечко из бисера под названием «Холодное сердце» в технике крестик. А сегодня сплетем колечко из бисера с сердечками. Сердечки располагаются в разном направлении. Плетение я буду использовать 5 цветов бисера 10 размера. Черный, зеленый, желтый, голубой и белый. Отрезаем 75 сантиметров лески. И на один конец лески набираем одну черную, две белые, одну черную. Вторым пустым концом продеваем крест-накрест в черную бисеринку. Складываем концы лески вместе и тянем данную бисеринку на середину лески. Затягиваем и получаем крестик. Делим концы лески на правый конец и на левый. На правый одна черная, на левый две белые. Правым концом продеваем в крайнюю белую крест-накрест. Правый одна черная, на левый одна белая, одна черная. Правым концом продеваем крест-накрест в черную бисеринку. На правый одна черная, на левый две белые. Правым концом продеваем в крайнюю белую крест-накрест. На правой одна белая, на левой две белые. Правым концом продеваем в крайнюю белую крест-накрест. На правой одна белая, на левой две. Правым концом продеваем в крайнюю белую крест-накрест. На правой одна синяя, на левой одна белая, одна синяя. Правым концом продеваем крест-накрест в синюю бисеринку. На правой одна синяя, на левой две белые. Правым концом продеваем в крайнюю белую крест-накрест. На правой одна белая, на левой две. Правым концом продеваем крест-накрест в крайнюю белую. На правой одна белая, на левой две. Правым концом продеваем крест-накрест в крайнюю белую. На правой одна желтая, на левой одна белая, одна желтая. Правым концом продеваем крест-накрест в желтую бисеринку. На правой одна желтая, на левой две белые. Правым концом крест-накрест в белую крайнюю. На правой одна желтая, на левой одна белая, одна желтая. Правым концом продеваем крест-накрест в желтую бисеринку. На правой одна желтая, на левой две белые. Правым концом продеваем крест-накрест в белую крайнюю. На правой одна белая, на левой две. Правым концом продеваем крест-накрест в крайнюю белую. На правой одна белая, на левой две. Правым концом продеваем крест-накрест в крайнюю белую. На правой одна зеленая, на левой одна белая, одна зеленая. Правым концом
Продеваем крест-накрест в зеленую бисеринку. На правой одна зеленая, на левой две белые. Правым концом продеваем крест-накрест в крайнюю белую. Поворотный крестик на второй ряд. На левый конец лески набираем 3 белые бисеринки. Правым концом продеваем в крайнюю белую крест-накрест. Затягиваем. Нижний конец лески придерживаем пальцем, а на верхний набираем 1 белую и 2 зеленые. Нижним концом лески продеваем в крайнюю зеленую крест-накрест. Затягиваем. Разделяем концы лески на правый конец и на левый. После добавленного звена левый конец лески продеваем через ближайшую бисеринку в предыдущем ряду. Или бисеринка предыдущего ряда. На каждый конец лески набираем по 1 зеленой бисеринке. Правым концом лески продеваем в бисеринку зеленую на левом конце. Затягиваем. И левый конец лески продеваем в ближайшую бисеринку предыдущего ряда. На каждый конец лески набираем по 1 зеленой бисеринке. Правым концом лески продеваем в бисеринку на левом. Крест-накрест. Левый конец лески в ближайшую бисеринку предыдущего ряда. На правой 1 зеленая, на левой 1 белая. Правым концом крест-накрест в белую бисеринку. Левый конец лески в ближайшую бисеринку предыдущего ряда. На каждый конец лески по 1 белой бисеринке. Правым концом продеваем в бисеринку на левом. Крест-накрест. Левый конец лески в ближайшую бисеринку предыдущего ряда. На правый конец 1 белая, на левый 1 желтая. Правым концом лески продеваем в желтую бисеринку крест-накрест. Левый конец лески в бисеринку предыдущего ряда. На каждый конец лески по 1 желтой бисеринке. Правым концом лески продеваем бисеринку на левом конце лески, крест-накрест. Левый конец лески в ближайшую бисеринку предыдущего ряда. На каждый конец лески по 1 желтой бисеринке. Правым концом лески продеваем бисеринку на левом конце крест-накрест.
левый конец лески, бисеринку предыдущего ряда. На каждый конец лески по одной белой бисеринке. Правым концом лески продеваем бисеринку на левом, крест-накрест. Левый конец лески, бисеринку предыдущего ряда. На каждый конец лески набираем по одной белой бисеринке. Правым концом лески продеваем в бисеринку на левом, крест-накрест. Левым концом лески бисеринку предыдущего ряда. На каждый конец лески по одной синей бисеринке. Правым концом продеваем крест-накрест в бисеринку на левом конце лески. Левый конец лески, ближайшую бисеринку предыдущего ряда. На каждый конец лески по одной синей бисеринке. Правым концом продеваем бисеринку на левом конце лески, крест-накрест. Левый конец лески, бисеринку предыдущего ряда. На каждый конец лески по одной синей бисеринке. Правым концом лески продеваем бисеринку на левом, крест-накрест. Левый конец лески, ближайшую бисеринку предыдущего ряда. На правый одна синяя, на левый одна белая. Правым концом лески продеваем белую бисеринку крест-накрест. Левый конец лески, бисеринку предыдущего ряда. На каждый конец лески по одной белой бисеринке. Правым концом продеваем в бисеринку на левом конце лески крест-накрест. Левый конец лески в бисеринку предыдущего ряда. На правой одна белая, на левой одна черная. Правым концом лески продеваем в черную бисеринку крест-накрест. Левый конец лески, бисеринку предыдущего ряда. На каждый конец по одной черной бисеринке. Правым концом лески продеваем бисеринку на левом, крест-накрест. Левый конец лески, бисеринку предыдущего ряда. На каждый конец лески по одной черной бисеринке. Правым концом продеваем черную бисеринку на левом конце лески, крест-накрест. Левый конец лески продеваем в последнюю бисеринку предыдущего ряда. Поворотное звено на третий ряд.
На левый конец лески набираем 2 белые. Правым концом продеваем в крайнюю крест-накрест. И затягиваем. На нижний конец лески 2 белые, на верхний 1. Нижним концом продеваем в бисеринку на верхнем конце лески крест-накрест. Затягиваем. И левый конец лески продеваем в ближайшую бисеринку предыдущего ряда. На правый 1 белая, на левый 1 черная. Правым концом продеваем в черную бисеринку крест-накрест. Левым концом лески бисеринку предыдущего ряда. На каждый конец лески по 1 белой бисеринке. Правым концом продеваем в бисеринку на левом конце лески крест-накрест. Левый конец лески бисеринку предыдущего ряда. На каждый конец лески по 1 белой бисеринке. Правым концом продеваем в бисеринку на левом конце лески крест-накрест. В бисеринку предыдущего ряда. На каждый конец лески по 1 белой бисеринке. Правым концом в бисеринку на левом конце лески крест-накрест. Левый конец лески в бисеринку предыдущего ряда. На правый 1 белая, на левый 1 синяя. Правым концом в синюю бисеринку крест-накрест. Левый конец лески в бисеринку предыдущего ряда. На каждый конец лески по 1 белой бисеринке. Правым концом продеваем в бисеринку на левом конце лески крест-накрест. Левый конец лески в бисеринку предыдущего ряда. На правый 1 белая, на левый 1 синяя. Правым концом лески продеваем в синюю бисеринку крест-накрест. Левый конец лески в бисеринку предыдущего ряда. На каждый конец лески по 1 белой бисеринке. Правым концом в бисеринку на левом конце лески крест-накрест. Левый конец лески в бисеринку предыдущего ряда. На каждый конец лески по 1 белой бисеринке. Правым концом в бисеринку на левом конце лески крест-накрест. Левый конец лески в бисеринку предыдущего ряда. На каждый конец лески по 1 белой бисеринке. Правым концом
в бисеринку на левом конце лески, крест-накрест. Левый конец лески в бисеринку предыдущего ряда. На правый конец одна белая, на левый одна желтая. Правым концом лески продеваем в желтую бисеринку крест-накрест. Левый конец лески, бисеринку предыдущего ряда. На каждый конец лески по одной белой бисеринке. Правым концом лески продеваем в бисеринку на левом. Крест-накрест. Левый конец лески, бисеринку предыдущего ряда. На каждый конец лески по одной белой бисеринке. Правым концом бисеринку на левом конце лески. Крест-накрест. Левый конец лески в бисеринку предыдущего ряда. На каждый конец по одной белой бисеринке. Правым концом лески продеваем в бисеринку на левом. Крест-накрест. Левый конец лески. Бисеринку предыдущего ряда. На правый одна белая, на левый одна зеленая. Правым концом лески продеваем в зеленую бисеринку крест-накрест. Левый конец лески в бисеринку предыдущего ряда. На каждый конец по одной белой бисеринке. Правым концом лески продеваем бисеринку на левом крест-накрест. Левый конец лески в бисеринку предыдущего ряда. На правый одна белая, на левый одна зеленая. Правым концом лески продеваем в зеленую бисеринку крест-накрест. Левым концом лески последнюю ближайшую бисеринку предыдущего ряда. Последний крестик. На каждый конец лески набираем по одной белой бисеринке. Правым концом лески продеваем в бисеринку на левом. Крест-накрест. Затягиваем и замыкаем ряд. На правый конец лески набираем одну белую бисеринку. И продеваем на второй стороне первую выступающую по направлению справа налево. Затягиваем и переворачиваем добавленной бисеринкой вниз. На любой из концов лески набираем одну белую бисеринку. Вторым пустым концом продеваем в эту бисеринку крест-накрест. И затягиваем. Получается крестик. Правый конец лески продеваем в следующую выступающую бисеринку на первой стороне. И точно так же на второй стороне, только левым концом лески. На один из концов лески набираем одну белую бисеринку. Вторым пустым концом продеваем в эту бисеринку крест-накрест.
Затягиваем. И получаем еще один крестик. Правый конец лески продеваем в следующую выступающую бисеринку на первой стороне. И на этот же конец лески набираем одну белую бисеринку. Опускаем ее вниз. Этим же концом лески продеваем в бисеринку боковую на второй стороне. Затягиваем и замыкаем. Тянем за оба конца лески и завязываем на 2-3 узелка. И колечко из бисера с сердечками готово.